Всем привет, дорогие друзья, с вами Артур Страхов. Ну что, сегодня у нас с вами рубрика «Биография великих и знаменитых, и даже, я бы сказал, нынешних футболистов». И речь сегодня пойдет о шведском легендарном футболисте Златане Ибрагимовиче. Если вы знаете, то обязательно напишите в комментариях, что вы вообще о нем знаете, так как он сейчас на данный период времени играет за Милан и забивает нужные голы. И еще, если мне память не изменяет, он сыграл недавно за сборную Швеции, то есть он вернулся обратно в сборную Швецию. Но сегодня я хотел бы вообще поговорить, какая у него игра, какая техника и вообще с чего он начинал, чтобы добиться таких высот. Первоначально я не буду рассказывать про шведский клуб, откуда вся пошла его карьера, я расскажу уже с Аяксом, когда он попал в Аякс команду. Златан сам очень хорошо себя проявлял в Аяксе, забивал нужные голы, и даже помнится самый его легендарнейший гол, когда он обмотал практически где-то 6 или 7 соперников и забил важнейший гол. Причем этот гол был не за пределами штрафной, а самой штрафной. То есть, представляете, он как бы сделал такую мелкую технику, обмотал одного, второго, третьего и прокинул, в общем, в ворота. И тем самым забил очень нужный гол. Вот. После Аякса его просмотрели скауты Ювентуса, и он перешел в Ювентус. В Ювентусе Златан Ибрагимович тоже себя очень хорошо проявил. Он забивал нужные голы. Да, конечно, он не смог завоевать Лигу чемпионов, потому что, к сожалению, на данный период времени так и не получилось у него завоевать этот трофей. Хотя у него были очень большие шансы, но об этом позже. После Ювентуса и скандала, который произошел в Италии, он переходит в миланский Интер, его лишают 2 скудетто, которые завоевал Ювентус, и тем самым они были приватизированы Интером. Вот, и Интер стал чемпионом. В Интере Ибрагимович забивал тоже очень нужные голы, какие делал финты. И мне кажется, что именно в эпоху, когда он играл в Интере, он уже начал проявлять себя более качественнее, нежели чем он это делал в Аяксе и в Ювентусе. Хотя там были первые задатки. И не забываем, что он еще и чемпион по боевому спорту. Вот, поэтому он иногда бывает, что он пятками может забить через себя, как он забил однажды сборной Англии в товарищеском матче. И, к сожалению, этот гол взяли и не засчитали, что это будет самый лучший. Вернее, его засчитали, но я имею в виду приз он за это не получил. Хотя это было просто легендарно. Вы представляете, мяч выбивают, он где-то метров 40, может поменьше 35, он бьет через себя и забивает гол сборной Англии. Это был настоящий фурор, потому что такого никто от него не ожидал. Такой вот игрок. Но перейдем к Интеру. В Интере он завоевал множество скудетто, также он становился лучшим и бомбардиром Интера. Вот. И далее он решил перейти в Барселону. Причем произошел этот обмен. Самуэль Этоо из Барселоны перешел в Интер, а обратно в том же направлении в Барселону ушел Златан Ибрагимович. Златан Ибрагимович даже себя проявил и в Барселоне. Он забивал важные тоже голы. Но, к сожалению, он не нашел общий язык с Пепой Гвардиолой, и ему пришлось обратно вернуться в Италию. И он ушел к врагам Интера. Это миланский Интер. В миланском Интере он, конечно, тоже запомнился, но в Милане он перешел, и, конечно, многие его хейтили. То есть, как это так? Ты играл за Интер, а сейчас ты бах, из стан врагов перешел. Вот. Но в Милане он тоже себя очень круто показал, и мне кажется, что когда он перешел в Милан, Милан стал просто вот именно в эти сезоны как-то блистать по-другому, потому что еще в эпоху, когда там играл Андрей Шевченко, Кака, который, я считаю, самый лучший сезон провел 2006-2007 год и завоевал Лигу чемпионов. Вот. И после такого застоя, потому что Милан вообще не покупал игроков практически. Да, они купили Рональдиньо, но он уже не в той кондиции был в 2008 году. Вот. Хотя, вроде бы ему 28 лет, это еще как бы впереди еще вся футбольная карьера. Но нет, к сожалению, Рональдиньо тоже себя не показал там в Милане. Вот. Но давайте вернемся в миланскую эпоху. Именно как Ибрагимович себя проявил в Милане. В Милане он также хорошо себя проявлял и в Лиге чемпионов, но ему не удалось завоевать опять Лигу чемпионов. Причем, знаете, самый интересный факт того, что в Барселону, когда он перешел, а Барселона в 2009 году завоевала как раз Лигу чемпионов. И все давали просто точный прогноз, что Барса выиграет и в следующем сезоне, то есть 2009-2010 сезон, тоже Лигу чемпионов возьмет. Но не тут-то было.
выиграл Лигу чемпионов как раз миланский Интер, откуда Ибра ушел. И это, конечно, было очень... жестко, наверное, мне кажется, смотрелось по отношению его футбольной карьере, потому что он думал, что он с Барселоной завоюет, но нет, завоевал его бывший клуб. Как только он перешел в Милан, завоевывает Барселона Лигу чемпионов. То есть, представляете, в общем, вообще не идет у человека завоевать Лигу чемпионов. Вот. После того, как он в Милане поиграл, он перешел в ПСЖ. В ПСЖ еще уже, мне кажется, у него стала уже появляться более материстость. У него техника есть, у него скорость есть, и тут и ум, и опыт, и старость, да. На тот момент ему, если я не ошибаюсь, было где-то около 35-34 лет. Вот. В ПСЖ он тоже классные голы забивал, и пяткой, и в девятку, и штрафные. Реально пришел лидер. И, конечно, это легендарная была эпоха ПСЖ, на мой взгляд, потому что Ибра, куда бы он ни пришел, он везде крут. Ребят, если вы так считаете, напишите в комментариях. После этого всего он переходит в американский клуб. В американском клубе он также забивает, также себя проявляет. В общем, я считаю, что это легендарный футболист, и его карьера, если бы он не старел бы и был всегда молод, мне кажется, он много бы еще чего завоевал. Но, как говорится, старость берет о себе, травмы тоже берут. Вот, и с Лос-Анджелес Galaxy, в котором он поиграл буквально полтора сезона где-то, он переходит в Манчестер Юнайтед. В Манчестер Юнайтед он завоевывает кубок английской лиги, тоже забивал голы и, к сожалению, получает опять травму. После этого всего он возвращается в Милан. В Милане он играет до сих пор, тоже забивает голы. И, кстати говоря, ему уже в этом году будет 40 лет. То есть, представляете, 39-летний дядька забивает еще. Как говорится, есть еще порох пороховниц. Поэтому, ребятки, конечно, было бы очень круто, если бы он еще поиграл пару сезонов, потому что, вы сами понимаете, эпоха уходит самых таких крутых футболистов, и все это видят. Даже я недавно читал комментарий, что если Рональдо закончит карьеру, наверное, футбол уже будет неинтересно смотреть, то же самое, как и Лионель Месси, тот же Златан Ибрагимович и другие. Именно олдовская школа. Вот, поэтому, если вы знаете этого футболиста и болеете за Милан, и наслаждаетесь вообще его игрой, или вообще когда-то вы смотрели его игру, и она вам понравилась, напишите в комментариях. А с вами был, как всегда, Артур Страхов. Ссылки все в описании. Ставьте лайки. Нам просьбам, которые мне пришли в директ, и также и люди писали в комментарии под видео, расскажи что-нибудь о российских клубах. В частности, там о клубах ЦСКА, Спартак, Локомотив, Зенит. Вот. И я сегодня хотел бы взять для себя такую тему и рассказать вам про Кубок УЕФА, когда ЦСКА сделала просто квантовый скачок именно в европейском футболе и выиграла Кубок УЕФА. Но также не забываем, что в 2008 году Зенит выиграл тоже Кубок УЕФА. И все помнят памятную победу, когда Суперкубок УЕФА выиграл тоже «Зенит» именно в битве с Манчестер Юнайтед. Но в то время еще, когда травму получил Криштиану Роналдо, именно в этом сезоне и в той игре, которая должна была состояться, то есть он получил перед игрой травму, и он не участвовал. И тем самым была просто сокрушительная победа «Зенита», и все вы ее прекрасно помните. Если кто-то не помнит, просто зайдите в интернет-ресурс, вбейте «Зенит», Манчестер Юнайтед, 2008 год, и вы посмотрите, что это был за матч вообще, как он происходил и так далее. Вот. Но давайте опустимся годами ранее, в 2005 год. Честно я вам признаюсь, я болел в то время за ЦСКА, потому что мне было вообще интересно бразильская игра, там которые... и вообще игроки там были очень хорошие. Те игроки, как Даниэль Карвальо, Жо, потом был Чиди Оди, братья Березуцкий, тот же Евгений Алдонин, который недавно брал интервью. И, кстати, если хотите, можете посмотреть, пролистав чуть-чуть ленту, там как раз именно есть интервью с Евгением Алдониным. Вот. Я вам немножечко расскажу вообще о впечатлениях от этой вообще победы. Это был матч ЦСКА и Спортинг, и ЦСКА выиграл. Честно говорю вам, что я этот матч не смог посмотреть, потому что у меня как раз на тот матч выпал именно такой очень ответственный экзаменационный день, и, к сожалению, не получилось у меня никак
именно посмотреть и вообще увидеть всю эту игру. И пришлось только в записи это все увидеть. Вот. И я считаю, что тот момент, когда ЦСКА просто показывал легендарнейшую игру, и бразильцы просто вытворяли что-то нереальное на поле. Тот же Даниэль Карвальо, за него очень много предлагали денег. Его уже думали, что он будет точно в европейском крутом клубе играть, потому что он показывал классную игру, его дриблинг, его удар, как он чувствовал партнеров, также как он чувствовал мяч на поле, какие точные передачи он давал. Ну, то есть, если вы посмотрите игру ЦСКА именно в этом сезоне, вы со мной полностью согласитесь, это было реально круто. К сожалению, в дальнейшем у ЦСКА уже стали немножко затухать бразильцы в составе. Такие как Даниэль Карвальо, вот, потому что у Даниэля Карвальо обнаружились проблемы с весом, ну и также он любил потусить, как в принципе, как у нас была с вами рубрика, именно те футболисты, которые опустились именно в футболе и не добились больших успехов, хотя на них была очень возложена большая надежда, что они добьются очень больших успехов. Вот, после того, как ЦСКА сделал этот триумф в 2005 году под руководством Валерия Газаева, тут наступает 2008 год, когда «Зенит» также повторяет этот успех и даже закрепляет его, тем самым даже выиграв еще суперкубок УЕФА у Манчестер Юнайтед. А вы сами прекрасно понимаете, что в сезоне 2007-2008 Манчестер Юнайтед был очень силен. Он обыгрывал просто всех абсолютно подряд, и вы сами прекрасно помните всю игру Криштиану Роналдо, какие штрафные были, как он там феерил, и какой он гол Челси забил в финале 2008. Вот. К сожалению, он пенальти промазал, да, он думал, что именно этот будет промах просто века его ошибки, но судьба улыбнулась, и Манчестер Юнайтед выиграл Лигу Чемпионов именно в этом сезоне. И, к сожалению, проиграл Зениту. Поэтому, ребятки, если вы помните про ЦСКА и Кубок УЕФА 2005 года, какая вообще там была интенсивная игра, и вообще как сам ЦСКА добивался поступенчато именно этот кубок, то напишите, пожалуйста, в комментариях, что вы думаете об этом. Ну, а с вами был Артур Страхов. Всем пока, до новых встреч. Российский чемпионат рулит.